Болит горло, ангина, кашель, температура не снижается и, в конце концов, коклюш, кашель. Проблема. Есть решение к этому проблеме? Подпишитесь и поставьте лайк. Если эти болезни, которые я перечислил, у вас есть, значит, у вас нет иммунитета. То есть потеряли иммунитета в связи с чем, что вы употребляли синтетические лекарственные средства, особенно антибиотики. Будем восстанавливать. Рецепт. Запоминайте. Есть, если зубчик вот такого чеснока, мелко-мелко измельчаем, а еще лучше или для детей сок вот такого лука. Через терку или мелко нарезаем, выжимаем сок через марли, и доза взрослого человека это сок. 1 чайная ложка смешиваем с молоком, стаканом молока, теплого молока. Значит, лук, добавляем туда же мед и выпиваем 2 раза в день. Если необходимо отхаркивающее, и это тоже сегодня очень большая проблема, для этого мы берем тоже молоко, тот же состав лука или чеснока, или чеснока. Желательно, если кашель, она сухая и свежая, надо применять лук. На сегодняшний день эффект хороший. Если это все органика. И для отхаркивания топленое масло. Взрослым 2 чайные ложки, а детям 1 чайная ложка в молоко. Выпиваем в горячем виде, даже не выпиваем, попиваем глотками. И отхаркивающий эффект будет очень сильный. Применяйте и не болейте. До свидания.